Всем добрый день. Реально не планировал снимать дальше, но камин высыхает, который мы сделали здесь. И он мне начинает нравиться. Сегодня я его пришел покрыть воском и решил вот такое небольшое видео снять. Первое сейчас, что я делаю, сейчас чуть-чуть почищу вот эти вот наружные углы. И здесь вот я взял автомобильную наждачку. Здесь номер 120, очень хорошо оно прошкуривается. Я перед этим купил наждачку в строительном магазине, тоже синюю. И от нее остается синий след, а от автомобильной не остается. И буквально легко прохожу, вот здесь вот видно, здесь я увеличу, чтобы было лучше видно. Легко туда, назад по углу. И еще можно, чтобы угол, если он сейчас вот такой острый, можно легонько вот так пройти на 45. Он зрительно и останется такой же ровный. Не видно, что он чуть закруглился, но на ощупь он становится более такой гладкий. Уже меньше вариант того, что появятся сколы, когда где-то зацепите, ударите и так далее. Вот этот вот наплывчик я специально оставил. Даже если где-то были сколы, я в конце еще подмазывал. И вот сейчас вам покажу. Очень легонько так вот. Раз. Снизу выровнял, отсюда и на 45. И уже видите, краешек получается более ровный. И таким образом я сейчас пройду все углы и покрою еще воском. Сниму вот эти вот все газеты и наделаю фотографии, сниму небольшое видео крупным планом, как будет выглядеть вот этот травертин в конечном виде. После того, как протер углы, кисточкой сухой удалили пыль мы. Даже пропылесосили. Углы стали такие красивее, такие круглые, такие, ну, закругленные. Но выглядит лучше, аккуратнее. И сейчас я наношу воск. Это воск у нас Cera in Pasta Colorificio Veneziano. Воск пропитает травертинчик. Придаст такой немножечко глянец травертинчику. Будет напоминать полированный камень. Ну, сам травертин будет реально больше похож на настоящий камень травертин. Хотя он и сделан здесь, конечно, из самого настоящего камушка. Вот так вот легонько кисточкой наношу. И после нанесения сразу вот так вот, не сразу, минут через 10 протираю тряпочкой. И немножечко появляется такой вот глянец. Можно применять воск Cera Venezia Extra фасадный. Он мне больше вообще нравится. Но здесь внутри помещения нам главное было пропитать травертин, чтобы потом можно было его убирать, делать влажную уборку. Тем более пыль будет попадать в поры, вот эти вот продиры. Ну и сам камень у нас получается выглядит интереснее. Сейчас здесь увеличу. Не знаю, насколько видно. Видите, здесь травертинчик потемнел после нанесения воска. Но он наберет свой цвет. И вот показываю. Наношу кисточкой. Почему кисточкой? Можно наносить валиком. Здесь надо травертина всего 100 грамм, наверное, на весь этот камин. Не травертина, а воска. И если наносить валиком, то вот эти все 100 грамм останутся на валике. И нечего будет наносить уже на сам камин. Вот так вот просто легонько втираю. После нанесения, конечно, можно нанести еще один слой воска. Если его отколеровать в темный цвет, бежевый, кремовый, коричневый там. И тогда необходимо наносить воск и сразу же снимать. И тогда у нас вот эти вот все продирчики станут темнее. Но это желание заказчика. Ну и вот так вот протираю сразу. Здесь надо еще лучше, чтобы подсох чуть-чуть, потому как слышу, тряпочка еще не скользит. А здесь уже протирается. Камин полностью готов. Натер тряпочкой, отполировал. Появился небольшой такой матовый глянец. Сейчас осталось только сделать фотографии, снять видео, чтобы вам показать, что получилось. А у меня все. Всем вам удачи и добра.